Эта глобальная война началась почти 100 лет назад. Человек изобрел смертельное оружие – антибиотик. И впервые попробовал установить контроль над миром, который был ему не подвластен. Сражение продолжается до сих пор. Мы выигрывали какое-то время у бактерий, потому что у нас было много оружия, которое мы изобрели. Много антибиотиков. А сейчас битва, похоже, принимает драматический поворот. У бактерий с каждым днем появляется все больше резистентности, и они дают все более изощренный отпор антибиотикам. Сегодня в общественном транспорте, на улице, в местах большого скопления народа, особенно в поликлиниках, мы ежедневно сталкиваемся с опасностью подхватить новую порцию нехороших микробов. При чихании они разлетаются со скоростью более 170, а при кашле свыше 800 км в час. Это быстрее скорости современного авиалайнера. Когда впервые попадаешь в Японию или Китай, в глаза бросается одна деталь. Каждый 10-й городской житель носит на лице медицинскую маску. Даже в музеях и ресторанах вы повсюду будете встречать людей с закрытыми лицами. Но несмотря на такую экипировку, они все равно остаются жертвами инфекций. Потому что маска инфицируется через 3 часа. Она уже бессмысленна и бесполезна. Даже можно сказать, что она является сорбентом, носителем патогенных микроорганизмов, которые впитала в себя. Самая убийственная за всю историю человечества бактерия, Yersinia pestis, поразила Европу в XIII веке. «Черная смерть» – так в народе прозвали чуму. В 1771 году страшная эпидемия атаковала Москву. Лихорадка, поражение лимфоузлов, внутренних органов. Болезнь в кратчайшие сроки грозит уничтожить целый город. Лекарь Даниил Сушковский, изучая европейские медицинские трактаты, раскрыл секрет особых масок, которыми успешно пользовались чумные доктора в Венеции несколько веков назад. Дело в том, что они надевали специальные клювы, и в эти клювы укладывали различные травы, которые источали аромат. Это дезинфицирующее действие, вложенное в клюв трав, помогало им не заразиться от больного чумой. Сушковский использует эфирное масло березового дегтя, из которого сегодня делают знаменитую мазь Вишневского и препараты от педикулеза, псориаза и экземы. На глазах у толпы он окуривает его парами чумную одежду и надевает на себя. Так Сушковский показывает, что нашел средства защиты от заразы. Но заумные речи Сушковского непонятны простым людям. Они отказываются верить в такое простое решение наисложнейшей задачи. Хотя письменные упоминания о применении эфирных масел в медицинских целях встречались уже в средневековой Испании. Их готовили путем дистилляции. Свежие растения нагревали на пару и под влиянием высоких температур высвобождали драгоценные масляные капли. Но справятся ли эфирные масла с современными патогенами? Проведем эксперимент. Одна из столичных клиник. В открытые пластиковые контейнеры помещаем чашки Петри со специальной питательной средой для привлечения бактерий. Им здесь должно быть так же уютно, как и в человеческом организме. Рядом с каждой чашкой кладем ватные диски, пропитанные определенными эфирными маслами. Первая чашка – эфирное масло мяты, вторая – эвкалиптовое. Третий диск пропитываем маслом, полученным из можжевельника. Четвертый диск – комбинации этих и других эфирных масел. А пятую чашку оставляем без защиты, чтобы посмотреть, насколько патогенная среда в поликлинике может быть агрессивна. Ставим контейнеры там, где обычно наблюдается наибольшая проходимость посетителей – у регистратуры. Каждые 4 часа будем капать новую порцию масла, чтобы поддерживать необходимую концентрацию паров. И так 3 суток. За это время бактерии успеют прижиться и создать колонии, если их только не остановят эфирные масла. И если остановят, то какие именно? Смогут ли стать альтернативой антибиотикам, так стремительно сдающим свои позиции?
Посмотрим, что покажет наш эксперимент, где в качестве защиты от патогенов мы использовали эфирные масла. По истечении 3 суток в 3 чашках Петри, рядом с которыми было какое-то одно эфирное масло, среда заселена бактериями незначительно. Защита сработала, но только от определенных видов болезнетворных микробов. Это говорит о том, что как антибиотики могут подавлять рост колоний микроорганизмов, так и эфирные масла тоже могут влиять непосредственно на их рост. В чашке, рядом с которой не было эфирного масла, патогены буквально заполонили питательную среду. Теперь это их территория. В емкости, рядом с которой все время находился диск с композицией эфирных масел, количество бактерий минимально. Это говорит о том, что определенная комбинация из эфирных масел дополняет и усиливает их воздействие на бактерии. Если мы находимся в той обстановке, где можем заразиться, в окружающей среде имеются патогенные микробы, то мы должны использовать эфирные масла, которые, испаряясь, будут дезинфицировать воздух, убивая бактерии и вирусы. Еще один эксперимент мы провели в Российском национальном университете имени Пирогова. Дети. Статистика утверждает, 3,5 миллиона детей болеют ОРВИ более 4 раз в год. Это часто болеющие дети. У детских врачей даже появился такой термин. Именно эти малыши постоянно принимают антибиотики, год за годом приближая опасность под названием резистентность. 100 часто болеющих детей разделили на 2 группы. Одна получала обычное лечение, а детям из второй добавили ежедневные ингаляции с композицией эфирных масел. Эффект был убедительным. Через полгода все, кто дышал эфирными маслами, стали болеть гораздо реже. Но если они заболевали, то дело не доходило до осложнений, которые бы потребовали применения антибиотиков. И мы с уверенностью можем сказать, что эфирные масла оказывают положительное воздействие на часто болеющего ребенка, приводя к снижению заболеваемости.